хотите? Некогда мне. Идите сами, поиграйте. Что тут делаешь? Вылезай давай. Вылезай, говорю. Что тут делаешь? Ну-ка вылезай. Давай. Нельзя здесь прятаться. Иди гуляй. Ты что туда залез? Нельзя там прятаться. Вот придумали мне здесь в прятки играть. Давайте выходите отсюда. Все, тут ты опять смеешься. Вылезай отсюда. Ох, устроили прятки. А Никита где? Не знаешь? Пошли искать. Никита, ау! Никита! Нет? Никита! Не знаю, где. Никита, ау! Никита, ты здесь? Никит! Да хватит прятаться, выходи уже, а! Где ты тут? Ой, господи, как ты туда залез, а? Слезай, Каша, иди, мой хороший. Слезай. Ну слезай, что сел там? Хватит, я уже не играю. Иди сюда. Все, я с вами больше в прятки не играю. Пойдем домой. Ребята, давайте наберем 15